Советский Союз под управлением Сталина вновь на ваших экранах. Третья серия прохождения. У нас 4 июля 1940 года на дворе. По промке напомню, что у нас 151 фабрика, 86 военных заводов и 6 верфей. Ну и по армии 2 миллиона скоро будет. Правда, чисто пехота, но надеюсь, ее хоть нам с вами хватит. По поводу фокусов я почитал ваши советы, также попытался их как-то соединить и подобрать интересный путь. Очень многие писали, что все-таки стоит завершить вот эти вот промышленные веточки, потому что потом интересное восстановление и развитие, 4-й пятилетний план, основать СЭФ, тут вообще очень приятные бонусы. Но вот я даже не знаю, если вот мы их не выполним, они потом пропустятся после войны и нам дадут восстановление взять, или же нет. То есть такого вот прям точно вот в этой инде не видел, да я сам еще им задаюсь. Так что не знаю, вот 210 дней придется вот сюда вот нам потратить, я как раз рассчитал, мы где-то в конце января закончим, ну, 41-го года. И потом, чтобы хоть немного восстановить армию, взять вот этот вот фокус и вот этот, чтобы у нас организация не минус 15 была, хотя бы минус 5%, мы закончим как раз где-то в мае 41-го года. То есть у нас вроде как остается даже время взять вступление у Молотова, либо реорганизацию армии взять, хотя, ну, больно, но можно потерпеть. Но при этом мы забьем с вами на авиацию, а на авиацию у нас очень большой добав сейчас висит. 75% вероятность летных происшествий. То есть, проще говоря, 3 из 4 вылетов будут неудачными, ну, если судить по этим процентам. Так что да, кажется, даже если авиация у нас будет и равна немецкой, то шансов особых нет. Ну ладно, раз такое дело, то давайте, 3-й пятилетний план. С одной стороны, он неплох, но вот фабрики меня очень сильно не радуют. Ладно, давайте стартовать с 3-м пятилетним планом в июле 40-го года. И раз тут у нас с вами скоро новогодние праздники, то думаю, самое время порадовать тебя подарками. И не простыми, а игровыми девайсами от HyperX. Ведь именно сейчас у них проходит Черная пятница. В России она будет с 25 ноября по 5 декабря, в Украине с 22 по 28 ноября. Это означает, что вас ждут скидки до 40% на разнообразные товары. Будь то гарнитуры, клавы, компьютерные мыши, коврики и прочие комплектующие для ПК. Лично для себя я присмотрел вот это вот красавца, прекрасный игровой коврик. Здесь там сразу же предлагают выбрать магазины, где можно приобрести. Давайте в официальный магазин HyperX перейдем. И посмотрите, какое чудо прекрасное, огромный, хороший коврик с RGB подсветкой. Да и вдобавок к этому весьма крупный. Если вы давно мечтали об обновке, то сейчас самое время воспользоваться Черной пятницей. Так что заходите на сайт по моим ссылкам в описании, подыщите себе новые товары и воспользуйтесь данной прекрасной акцией, которая позволит вам одновременно сэкономить и при этом порадовать себя чем-то новым. Первый фокус у нас с вами готов, а у нас теперь пятилетний план, видите, как выглядит, 15% фабрик жрет. Правда, и скорость рейс фабрик плюс 5 стоит, что неплохо. И знаете, вот дальше. Здесь мы получим 2 скидки для оружия пехоты, которые в принципе нужны, но мы и так уже вроде все исследовали. Здесь же нам 2 скидки на промышленность, что нам позволит в 41 году достаточно быстро их взять. Но с другой стороны, мы в 41 их и так возьмем, поэтому скидку на оружие, которое мы сможем применить с вами и взять потом раньше времени 42 год, это, конечно, приятнее. Ну и добавок к этому оптимизация производственных линий, все-таки хочется почему-то сюда. Поэтому давайте правый путь. Кстати, по пути здесь еще есть интересные технологии, вроде здесь больше ресурсов и топливное хранилище, здесь у нас объем заводского производства и производительность верфи. Но если мы будем еще их брать, то мы не успеем укрепить армию, а нам это все-таки необходимо. Я, конечно, не очень понимаю, что теперь с историческим фокусом стало, но в Испании восстановлена монархия. Франкистская Испания восстанавливает монархию, да, карлизм. Ладно, допустим, и такое тоже может быть, но у нас здесь восстанавливается монарх. Есть шанс, что тогда они, конечно, не вступят в ось, но... ну да, они вступят, у них уже даже нейтралитет партия. Неплохо. И уже, наверное, пора. Офицерский корпус, у нас тут есть предпочитаемая тактика. Так как мы будем играть от обороны, то единственное нам, что сейчас подходит, это гибкая оборона. Как раз меры противодействия Блицкригу и Опель Блиц. Но что мы получаем? Во-первых, урон от оборонительной тактики, то есть то, что мы обороняемся, нам лучше. И урон от наступательной тактики врага должен быть уменьшаться. Так что давайте. Шанс, конечно, выполнения этого 25%, но все-таки, думаю, не повредит. По поводу же армейского опыта, мы пока можем получать вот эти вот отсеки, но я хочу сейчас накопить на следующую теху,
у нас ширина фронта у пехоты уменьшится, поэтому нам надо будет шаблон чуть подправить, и расход припасов еще меньше станет. Так что мы сможем еще больше войск выставить на границе, чтобы у нас не по 9 и по 5 дивизий стало, а по 10, по 15. Хотя, честно говоря, если будет много танков, то враг их все равно будет пробивать, поэтому пока не знаю, что делать против вражеских танков. 30 января 41 года оптимизация производственных линий закончена. Кроме того, я более-менее выставил ту оборону, которая у нас с вами будет. Она, конечно, не везде идеальна. Наверное, надо будет еще одну армию вот сюда вот привести, на румынские границы атак. Здесь горы обороняются, здесь уже по 8-7 дивизий стоит. И самое важное, вы посмотрите вот сюда, вот у нас тут, да, тяжелое орудие. Я их уже 2 сюда, 2 еще вот здесь вот размещаю, еще 2 произвожу, чтобы у нас более-менее весь фронт был как раз под контролем железнодорожных орудий. Бонусы от них неплохие, пока частично я в армию их прикрепил. Частью они просто так стоят, чтобы вот перекрывали более-менее чуть-чуть друг по дружке. И давали нам неплохие бонусы. Вдобавок к этому я тут 3-й уровень дорог решил построить из Москвы через Киев на основной фронт. Также, наверное, вот эту вот линию потом тоже до 3-го доведу. И другая линия, которая у меня уже частично 3-го есть до Ленинграда, вот здесь, наверное, тоже улучшить надо будет. И у меня в итоге будет к фронту 3 таких линии снабжения 3-го уровня. Ну и по пути здесь можно тоже поулучшать 2-й на 3-й, чтобы мы более-менее хорошо стояли. Ну а по фокусам давайте. Целостность прежде всего, получим организацию дивизии плюс 5, 35 дней, это достаточно быстро. А дальше восстановление военной мощи, еще организацию, ну и скорость линии дивизии, и скорость пополнения, что тоже не повредит. И конечно же я продолжаю также обучать новые войска, без этого никуда. Мало ли где-то придется затыкать дыры. Уже 2,6 миллиона нам обещают. Ну а, кстати, с немцами 20 февраля 41 года у меня еще 1 уровень коллаба будет готов и будет 100% сотрудничество. Да, мы получим неплохие бонусы и нам будет явно попроще. Тут у нас, кстати, немец на Югославию пошел в феврале 41-го. Ну и чуть ранее здесь Италия, как видите, достаточно быстро попилила Грецию. Ну а теперь судьба Югославии тоже пасть. А так, кстати, в Оси все. Вся Европа почти. Ну, за исключением, естественно, Испании, Швейцарии, пока еще Виши не там, но в скором времени прибежит. Так что нам с вами в одиночку придется выдерживать удар достаточно мощной армады. У нас тут, кстати, ячейка освободилась, и посмотрите, как раз можно сейчас взять с 42-го года улучшение. Благодаря этой скидке примерно так, как мы были бы в 42-м. Я сейчас возьму ПТРД, чтобы у нас противотанковая атака и бронебойность стала лучше у пехотки. А потом следующая технология, мы с вами возьмем еще и как раз таки бонусы на защиту. Я понимаю, что они не очень существенные, 5%. Было бы интересно взять, конечно, вооружение. Но пока мы еще его произведем, пока оно у нас еще наберется. Так что я все-таки доверюсь и возьму, скорее всего, минометы образца 43-го года. И также у нас закончилась, кстати, коллаб правительства. Все, у нас теперь, посмотрите, вот сюда вот сотрудничество 100% с немцами. Все. На 30% ниже уровень капитуляции. Кроме того, когда мы его будем захватывать, нам будет с вами попроще. Ну и также у нас тут действует шпион, так что мы более-менее видим, что у нас творится в Германии. Из-за того, что я взял новый уровень военных технологий, мне теперь надо подумать, как сделать шаблон. Это у нас пехота в ширину 16. И вроде бы, ну и ладно, но мы же можем ее расширить. Взять еще пехотку, и, наверное, знаете, что я думаю? Под конец взять сюда еще и ПВОшку зарубить. Мы с вами получим воздушную атаку вообще хорошую. Чуть бронебойность, кстати, под ним. Органи сильно упадет по сравнению с тем, что было. Да и расход припасов, ну 1,1, да и ладно, не страшно станет. Зато, в принципе, получим неплохую дивизию с обороной приятной. Единственное, что нам пехотки не хватает при таком раскладе и ПВОшки. Так что нам сейчас придется именно туда большую часть промышленной мощи пустить. Кстати, да, железнодорожное ружье 6 марта будет готово и следующее, наверное, как раз к началу войны. Но ничего не поделаешь. Даже так поздно оно нам не повредит. О, пакт о ненападении с государством Япония. Да, нужно поддерживать мир. Пока что. Соглашаемся на это дело, целостность прежде всего готова. Вот у нас эта самая Красная Армия, где, видите, организация минус 10%. Ну что ж, март 41-го года. Давайте восстановление военной мощи. Уже скоро начнется противостояние. Немец пока не так много войск свел, но ничего, в будущем здесь будет явно большая армада. Кажется, немножко раньше времени это будет, 13 мая 41-го, Третий Рейх оправдывает войну против нас. Я так понимаю, мои видимого фокуса, ну ладно. Война с государством СССР, то есть началась, 70 дней у нас с вами есть. Так что мы успеем восстановить огневую мощь, и так-то, если подумать, мы можем успеть реорганизацию армии провести, но последние дни
как раз выполнение этого фокуса он в них дарит. Так что я думаю, лучше с этим не рисковать и возьмем какие-нибудь укрепления. О, следом пакт о ненападении разрывается. Япония войну Филиппинам. Ну и, кстати, по снабжению у нас более-менее все хорошо. Единственное, вот этот узел страдает. А так, мы вроде более-менее готовы. Порты я прикрыл. У меня 2 линии 3-го уровня идет. Видимо, новые будем достраивать уже по ходу. Ну, если нам, конечно, эти не выбьют. Хотя, честно говоря, я что-то как-то сомневаюсь, что мы вообще выживем. Посмотрите вот сюда вот. Просто по 10 дивизий. По 11. Притом это не моих шаблонов, это лучших, это с артой. На прорыв. Я, честно говоря, удивлен. У немцев 200 с лишним дивизий, офигеть. То есть они реально неплохую армию в 2 миллиона солдат собрали. И это пехота, которая прям будет идти сейчас в атаку, рвать. Нас танков, к счастью, не так уж и много. Но все равно даже такими мелкими клинями и звеньями они могут нам доставить проблем. Ну и по промке, кстати, с немцем, ну, в фабрике норм, военные нормы более-менее сравнялись. То есть не сказать, что он прям здесь шикует. Но он с этой промкой давно, а мы недавно. И, кстати, что? Что? Вы вот это видите? Немец в мае 41-го года берет все взрослые и проходит службу. То есть он просто тупо режет себе на 30% все производство. Это, знаете, мне напоминает совету в прошлом версии, когда они себе 10% призыв сразу же со старта брали. Просто первым же, прям сразу же все 300 политики туда сливая. Ну ладно, это ваш выбор, хорошо, действуйте так, если хотите. Меня это немного удивляет, но да ладно. Видимо, у них такой выбор. А у нас с вами еще ЖДшка, давайте, наверное, вот сюда вот отправим, чтобы здесь укрепить. И, честно говоря, я пока не знаю, сможем ли мы вообще сдержать атаку. Что-то как-то слишком много войск. Будь они неладны, 3-я пятилетка сорвана, о нет, как вы могли, а? 10 июля 1941 года, да, Германия пошла на нас войной и... Нет, она прорывает, она реально прорывает местами, хотя наша оборона, в принципе, хороша, но она все равно это делает. Ладно, давайте, у нас есть много приказов. Так, что из этого нам сейчас больше всего пригодится-то на самом деле? Вперед, богатыри, скорость дивизии, на самом деле хорошая вещь. Давайте берем. И больше из этого нам прям ничего такого сейчас не нужно. Людские ресурсы, время подготовки, конечно, неплохо, но вряд ли нас сильно спасет. А так, еще линия Молотова остается, еще чуть-чуть, еще чуть-чуть. Ну а по обороне у нас, кстати, 750 где-то, 760 оборона. Против 200 атаки, кроме того, они с дебафами нападают. Ну, шансы пока есть, хотя посмотрим, что будет. Все-таки местами весьма сильно бьют. Германия нарушает пакт как раз. Но вроде как держимся. Пока держимся, ребятки. Хорошо, держитесь. Ни шагу назад, бравые мои солдаты. Немец пока просто еще не всеми войсками атакует, так что расслабляться не стоит. Кроме того, он подрубил авиацию, но, к счастью, в центральном регионе мы более-менее контролем. Хотя вот здесь вот очень много. Вот здесь, конечно, тоже было бы неплохо, но у меня не так много истребителей. Но проблема, если он тут собьет все это добро, то будет, конечно, печально. Он меня тогда подвинет. Да, это проблема. Так, что у нас тут предлагают? Таннутуву? Ну, Таннутува, вступай в эту войну. После линии молота у нас, кстати, есть отчаянные меры теперь. Потом еще адаптируемая армия, но это не так страшно. Уроки войны, вот. Вот это вот нам с вами надо будет. Уроки войны обязательно прожать. Организации, потери опытных бойцов меньше. Так что сейчас давайте линию Молотова. Получается, что они дебаф за форсирование, обстрел вот из железнодорожных орудий. Видишь, минус 10%. Вроде бы не сильно. Но мы дебафаем их, они дебафают в ответ нас. Весело живем. Ладно, хорошо, оборона, по крайней мере, держится. Хотя вот уже, видишь, в этой области начали преимущество брать, но тут 3800, извини меня, ух. Кстати, ПТРДшка готова. О, сейчас будет, кстати, хорошо. ПТРДшка готова, то есть против танков мы более-менее будем стоять. Кроме того, у меня все с 42-го здесь уже исследуется. Давайте еще, наверное, ПВОшку улучшим. Она нам не повредит. Ну и по поводу авиации, раз он сильно у нас сюда вот не идет, то, я думаю, можно хотя бы 200 истребителей переправить и сюда направить. Чтобы у нас в Восточной Польше было все попроще. Я понимаю, что нам сейчас бы еще и неплохо и с авиацией разобраться. Ну, дело все-таки хорошее, но, честно говоря, не знаю, сможем ли мы это сейчас реализовать. Много, конечно, не поспоришь, но, в принципе, я бы сказал, неплохо. Возвращение аса. То есть мы более-менее даже держимся.
Не такие большие потери. Вот у нас есть, кстати, приказ 227, но он нам вообще толку не будет иметь, мы же не капитулировали. Мы вообще ни пяди земли пока не сдали. Даже не то, что не нашей, даже польской. О, пошла еще одна атака. Смелость города берет, хорошо. Вау. Вау, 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 вау. Мы держимся. Мы реально держимся. О, кстати, вот тут начинает уже пробивать потихонечку. Ротацию надо проводить. Хотя... Все, линия Молотова. Так, что у нас по укреплениям теперь выходит? Давайте посмотрим. 4-й уровень, который я полностью накачал. 3-й уровень. 2-й уровень. Не, вот тут вроде как... Или я 2-й уровень. Я так и не понял. У меня линия Молотова-то зачесалась. Очень активно ломает. Ух. Это, кстати, опасно. Если нам здесь сейчас лицо сломают, то это будет плохо. Но ничего не поделаешь. Давай настраиваться, будем против авиации вражеской действовать. Ну а все остальное, извините меня, извините, но как-нибудь само отремонтируется, ладно? Давайте, отчаянные меры. И у нас решение Великой Отечественной войны открывается. Кстати, по поводу союзников. Ну ладно, давайте уже со всеми ними мир сделаем. Ну, пакта, а не нападение. Все-таки мы с единым врагом воюем. Ну, кстати, смотрите, мы реально держимся. Конечно, ряд укреплений у нас выбивают. Снабжение местами у нас страдает, но несмотря на все это добро, мы пока держимся живы, здоровы. Но, как я говорил, да, атака здесь пошла. Вот тут уже, конечно, атака посерьезнее будет. У меня здесь не так много войск. Кроме того, авиации нет. Кстати, по поводу авиации. У меня есть в запасах истребителя? Нет, у меня осталось 500 истребителей. Плохо дело, плохо. Очень плохо. Этот участок очень слабый. Я особо-то с ним ничего не сделаю. Ну что, я сюда танк приведу? Ладно, сдержали. Фух, ладно, давайте по потерям, что у нас тут и как. Я так понимаю, это Италия нас атаковала. Ну да, 50 тысяч Италия. 200 тысяч уже потерял Третий Рейх, мы пока 30. Я, кстати, выставил 24 дивизии на границу с финнами. Я просто не знаю, им прописали войну с нами, то есть они будут на нас нападать или же нет. Если нет, то я сейчас могу эту армию освободить и впустить ее сюда на поддержку. Но я боюсь, что если это не так, то будет немножко грустно. Хотя, с другой стороны, давайте просто обучим еще 24 дивизии. Ну, потому что вот здесь вот фронт под Киевом. Ну, под Киевом, говорю, в Бессарабии. Его удержать надо. Я не хочу здесь терять земли. Но знаете, если просядет авиация, то они начнут все бомбить. Начнут все бомбить, дальше мы уже не удержимся. То есть здесь вот такая вот проблема и дилемма. Поэтому ПВОшками я здесь активно застраиваю сейчас. Хотя на самом деле можно было бы и в Бессарабию, в Южную Бессарабию хотя бы вот так вот по ПВОшечке пустить. Вот в армейской я, честно говоря, не особо знаю, что нам тут прям нужно будет. Вообще на оборону. С другой стороны, неплохо, чтобы офицеры у нас прокачивались. У нас что-то как-то, знаешь, очень мало атакуют. Хотя, не знаю, целеустремленность, смотрю, у офицера врубилась. Упорство. О, ничего себе, тут теперь и такое вешают. То есть он такой решил, во что бы то ни стало, выстоим. И нам бонусы пошли. Не, ну это, кстати, хорошо. Я думаю, просто генерала взять на то, чтобы у них планирование и логистика была. Тем самым меньше припасов. Конечно, атака обороны хорошо, но давай тщательное приготовление здесь возьмем. А здесь тогда у нас остается создание укреплений. В принципе, хорошая вещь, потому что мы все-таки в обороне стоим, и нам как бы это нужно. Но давай инженерный корпус все-таки возьмем. Скорость создания укреплений побольше, потому что у нас здесь войска туда-сюда ротируются, им поддержка явно не повредит. О, видите, да, как это больно прям. Вот этот участок они, видимо, избрали целью, прям пытаются пробить. Но у нас, кстати, норм. У нас уже почти ничего не бомбят. То есть инфраструктура пока жива. И, как я вижу, дальше он пока тоже не планирует никуда рыпаться. Так что вроде как пока норм. В итоге я уже устал тут ротировать свои войска и решил, что оружие отсюда. Потому что здесь река, переправить сюда. И, кстати, стало полегче теперь. У них добав на атаку появился из-за обстрела. Нам стало немного все-таки попроще. А то прям здесь, знаешь, очень тяжелое место. О, кстати. Ой-ой-ой, подожди. Вот это я, кстати, не заметил. Немец в крупномасштабную атаку пошел. А что у нас тут с авиацией? А с авиацией мы пока держимся, кстати. А все равно немец в атаку идет. Так, отчаянные меры готовы. О, не, все нормально. Фух. Я уже думал, немец где-нибудь допродавит сейчас. Ладно. Уроки войны. Не обладают нацдухом отчаянные меры. То есть нам целый год надо подождать, чтобы уроки войны получить. Да вы издеваетесь. Целый год просто. О, да, прекрасно. Ожидание года, чтобы уроки от войны получить. Ну, ладно. Что из этого мы можем получить? Фактор акклиматизации, уменьшение штрафа за местность. В принципе, не особо-то нам сейчас нужно. Мне бы сейчас не помешали бонусы как раз-таки на авиацию, я думаю. Хотя здесь все очень долго, но придется. А то авиация у нас маловато, она
теряется. В запасах тоже не так уж и много. Истребителей 260 всего осталось. Нам, видимо, сейчас все активно придется на истребители прям пускать и производить. Это сейчас наш спасительный козырь. Ладно, атаку немцев мы очередную опять же сдержали. И я тут, знаете, чем хотел заняться? Они уже распустились, думаю. Да, соточка бомберов. Я бы на самом деле в Бессарабию помешался, но тут их быстро собьют. А вот где-нибудь в Польше побомбить было бы неплохо. Я просто хочу немножко поразвлекаться, знаешь. Давай-ка вот сюда вот, наверное, отправим вас. Что у нас тут, кстати, в это время с броней? Ну. Получше, кстати, получше. Ой. Больно. Так, все. Бомбардировщики переправились. Удар по логистике. Все. Погнали просто, давай. Давай, будем их в Западной Польше сейчас лишать логистики, чтобы немецкая здесь атака на нас больше и не начиналась. Хотя можно было бы и в Бессарабии это сделать, но в Бессарабии проблемно. Да и смысла нет, они здесь и так истощаются. О, еще одна атака. Неужели он что-то понял и такой типа... Надо бы укрепиться, нет? Нет? А, все. То есть поначалу меня пугают, я смотрю, я думаю, сейчас пробьют. Но потом, как все начинается, все хорошо и все. Никаких проблем. Нормально. Шапошников у нас тут раскачивается, Филь тоже работает. Но они, правда, еще ни один уровень не получил снабжения. Серьезно? Подождите. Да не, все хорошо со снабжением. Не пугайте меня так, пожалуйста. Уже так напугали, я думаю, со снабжением все плохо. Серьезно, уже смотрю, думаю, снабжение что ли пострадало. Нет. Везде нормально, все нормально. Просто время боя, видимо. О, вот это, кстати, опасный участок. Если он танками его прорвет, а он его прорывает, то будет плохо. Ну, то, что подо Львовом, это прям место очень... Всегда такое пикантное, я бы сказал, чтобы танками его прорвать. Так что он именно это сейчас и делает, надо его укреплять. Хотя есть один плюс, посмотрите вот сюда, вот на таблицу потерь. Мы в бою потеряли 6000 от истощения, 8 всего. Неприятный, конечно, звучит, но ничего не поделаешь. А, при подготовке. Понятно, это, видимо, когда тренировались, так что это можно даже не обращать внимания. И восстановили, кстати, часть из этого. Враг же уже потерял немало, так на самом деле, пехотки, допки, даже танки 250 и 500 почти, нормас. То есть, более-менее мы здесь пока себя ощущаем неплохо. Да и людских потерь не так уж и много. 67 тысяч. Против, между прочим, уже 165 тысяч здесь. Здесь 140 тысяч. Здесь 400 вообще тысяч немец снес. Румыния 118. Да, советы теперь играются намного сложнее. Я, конечно, понимаю, что, может быть, мне как-то свезло в чем-то, но это средняя сложность, это Iron Man с рабочими ачивками. Да и я развивался, не сказать, что профессионально, но несмотря на все это, мы как бы, не проигрываем. Я бы даже так сказал, мы неплохо себя ощущаем. Но меня это не может не порадовать. Теперь нам просто надо выжидать, ждать, пока нас будут атаковать раз за разом, накапливать опыт. И потом, когда враг ослабнет, уже идти в атаку. У нас уже даже вклад 5%. Оккупация. Потеря. Нормально, оккупацию еще никакую особо не сделал, уже как бы засчитали. Спасибо на добром слове. И, в общем-то, вроде пока неплохо держим оборону, уже 19 сентября 41-го, то есть, прям такой первый удар, первый шанс немец явно упустил. У него до сих пор, кстати, Барбаросса действует до января 42-го года. Бонус к атаке. Ладно, надо будет это протерпеть. И потом уже, может быть, будет попроще. А так, мы пока живы, мы здоровы, промка растет. Единственная проблема то, что у меня скоро начнет приседать истребители. Их уже мало, 58, поэтому, скорее всего, мне придется истребители вот отсюда убирать, оставлять Прибалтику на расстрел. Вот эти вот 400 истребителей минусовать. Приводить их сюда, в Восточную Польшу, и как-то пытаться выживать. То есть вот, не знаю, первый этап войны я, конечно, пока выигрываю. Но стоит потерять все истребители, это будет конец. Правда, я в противовес этому их очень много пытаюсь сделать. По 6 в день, 7 скоро станет. Уже и так 30 военных, еще, наверное, больше пущу. Но не знаю, хватит ли нам этого с вами. Слишком уж какие-то большие потери по авиации. Я, конечно, понимаю, что, скорее всего, и немец тоже несет потери. Но да, он несет их, но не такие большие. Да и при том у него авиация все-таки как-никак побольше, чем у нас будет. Но это очень странно, что он столько авиации сосредоточил на нашей стране. О, кстати, 98% разведки. В общем-то, шаблоны немцев. 9 пехоты, 3 арты. 8 пехоты, 1 арта, 4 пехоты.
как прекрасно, все видно, все хорошо. Вот это я понимаю, разведочка. Знаем просто все, что только можно. Сколько дивизий, сколько всего. Но это приятно. Единственное, по авиации мы так нехорошо не знаем, но у него уже 5000, кстати. Притом почти вся авиация сосредоточена, кстати, на границе с нами. И мы, кстати, видим, где сколько. Вот посмотри, у него здесь вот авиация, здесь авиация, здесь авиация. Вот здесь вот. То есть на союзников он ее почти не тратит. Он всю просто с нами. То есть бриты вообще свободны, их даже не пытаются бомбить. Вся авиация на нас. Не, ну в этом логика, конечно, есть, я ни о чем не говорю. Это правильно. Но нам надо попытаться все-таки сбить его ребяток. Хотя с дебафами на авиацию нам это сложно. Но понадеюсь, что хотя бы этот фокус мы с вами возьмем, потом вот и этот вот. Здесь уже вероятность пришествия уменьшится. Может будет попроще. Да и, наверное, надо бы вот здесь взять маневренность и максимальную скорость. Не знаю, сильно ли нам это поможет, но пусть будет. А так, давайте еще, кстати, каждый удар молота, удар по врагу здесь возьмем. Окей, агитки, кстати, красивые во имя Родины, вперед богатыри, каждый удар молота, удар по врагу. А так, на этом, наверное, серию будем подводить к концу. Я, кстати, не со всеми дебафами еще разобрался, но более-менее вроде держимся. Конечно, авиация, да, вот это слабая, ахиллесова пята у нас сейчас. То есть по армии, по войскам нормально, то есть того, что я сделал, и шаблона, которого я сделал, его хватает. Но вот именно авиация нам очень сильно не хватает, потому что сейчас мы держимся, но стоит здесь еще дебафы за авиацию большие получить, и нам будет реально очень тяжело. Кстати, Гудериан против нас воюет. Он, кстати, преимущество разведданных, благодаря шпионам, между прочим, так что норм. Мы живем, да еще и вражеское превосходство в воздухе работает. То есть сейчас мы пока благодаря авиации выживаем, а что в будущем будет, я пока даже не знаю. Ну что ж, надеюсь, вам нравится. Началась как раз активная фаза противостояния. Держимся. Вот знаете, в прошлой версии, если бы была такая ситуация, я бы вообще не переживал. Мы бы точно сдержали, но тут пока есть еще раздумья и сомнения. А так, оставляйте советы, предложения, может быть, стоит с финнов убрать войска. Нет смысла здесь вообще держать дивизии. Я просто держу, мало ли, какой-то ивент прописали, они будут вступать, и тогда это будет проблемой, знаешь ли. Потеряйте Карелию, Мурманск, до Ленинграда быть откинутыми не очень хочется. Ну а так, если вам серия зашла, то оставляйте лайки, комментарии, и всем до скорых встреч в новых роликах, где продолжим выживать против немецкой атаки. Ну и потихонечку, наверное, идти в контратаке. Хотя потери не хочется наносить. Я думаю, еще ачивку, может быть, выполним на 1 000 000 потерь. Хотя шаблоны не те для этого, но мало ли, вдруг нам повезет по ходу это реализовать. Ладно, до скорых встреч в новых роликах. Мы, кстати, по промке с немцами сравнялись.